привет! Вы снова на канале Вьюга Микс. Если вы впервые на моем канале, давайте знакомиться. Меня зовут Арина. И сегодня у меня в гостях моя подруга Вета. Чипсы против обычной еды. Правила у нас будут особые. Нам кладут еду. Например, у Веты настоящие, у меня чипсы. Мы обе пробуем и на раз, два, три говорим, что это. Поехали! Так, мы сейчас будем угадывать на ощупь, потом пробовать. Вот такой вот продукт у меня. Вот такой вот. Чипсы. Не очень это люблю, но ради вас я попробую. Бяка. Ну, я знаю, что это такое. Пока скажу, какое оно было на ощупь. Мне сначала показалось, что это какое-то яблоко. Но когда я почувствовала это, я догадалась, что это такое. Я готова. Раз, два, три. Перец. Вета. Она ничего не сказала. Что делать? Вета. Что? Вета, ну ты ничего не сказала. Ладно, первый раунд будем считать, что я выиграла. Теперь мы меняемся и отдаем голос либо чипсам, либо настоящей. Вкусно. Чипсы-то были со вкусом паприки. Ладно, будем считать, что в следующем раунде Вета все-таки что-нибудь скажет. Перец был вкуснее. На этот раз я соглашусь с Светой, и мы отдаем голос настоящей еде. Мы закрываем глаза и ждем следующего раунда. Все, ладно. Так, у меня такие вот чипсы, я не знаю, где тут название, но все же я вам что-нибудь покажу. Медленно прокручу. Я поняла, что это. Я тоже. Я поняла. Раз, два, три. Краб. Так, открываем глаза. Да, это действительно краб. Меняемся. Крабовые палочки я не очень люблю. Так что я отдаю свой голос чипсу. А Вета наедается, у нее тут пир. Прием окончен. Обеденный перерыв. Мне кажется, что было вкуснее чипсы. Да, этот голос мы отдаем чипсам. Закрываем глаза и ждем следующий раунд. Мы приступили к следующему раунду. Покажу вам. Вот такие вот чипсы. Покажу. Пробовать? Все, я начинаю. Фу. Все, хорошо. Я знаю, что это такое. Ждем Вету. Вот этот продукт я сразу догадалась. Ну и, конечно же, этот. Как его можно не почувствовать? В принципе, у меня есть предположение. Так. Раз, два, три. Сыр с луком. Да, это сыр с луком. Меняемся. Мне кажется, только лук, мне кажется, чувствуется. Нет, сыр тоже чувствуется. Да? По-моему, наоборот, лук не чувствуется. Но все же очень вкусно. Это были чипсы, сыр с луком. Какому продукту сейчас отдадим балл? Ну, я думаю, конечно же, чипсы. Я настоящему луку и чипсам. Ну, значит, чипсы. Мы закрываем глаза, ждем следующего раунда. Я птицу счастья свою отпускаю на юг. Теперь сама я пою, теперь сама летаю. О-о-о. У-а-е-е. О-о. У-а-е-е. Закинув лески вдали, мне глаза завязали. Рисуя время пыли, мы Сальвадоры дали. Ой, ты что, уже включила камеру? Приступили к следующему раунду. Кажется, это не очень вкусно что-то. Да, это не очень похоже вкусно. Так, вот вам коробочка. Я не знаю точно, у меня есть предположение. Я знаю, что это. Не знаю точно, как это называется, я забыла. Я забыла, как это называется.
Вкус яркий. Блин. Ну что? Не знаю. Привет, ну тебе хоть нравится? Ну так, знаешь, так себе. А мне нравится. Все, будем как. Ага. У тебя есть предложение? Конечно. Раз, два, три. Бекон. Открываем глаза. Да, это бекон. Мне кажется, это Вот. какое-то сало. Меняемся. Что это упаковочка? Ой, красивенькая. Мне кажется, это сало. Фу. Честно признаюсь, я никогда не пробовала бекон. Он невкусный. Мне почему-то кажется, что бекон напоминает лук. Лук со сметаной. Я не знаю почему. Смотрела один канал, там сказали то, что ну, чипсы не полезные с беконом, а бекон полезный. Да, я так и поверила им. На самом деле это не так. Бекон не полезный. Чему мы отдаем голос? Я отдаю бекону. Ну, конечно, чипсам. Я, наверное, чипсом. Да. Хотя не все одинаковые. Наши мнения сошлись. Мы отдаем чипсам голос и закрываем глаза. Мы приступаем к последнему заключительному раунду. Ой. Что это? Я знаю. А я знаю все. Я тоже знаю. Все, давай. Раз, два, три. Сметана и лук. Ой, походу, мне сейчас будет сметанная маска. Меняемся. Давай. Давай-ка. А я, наверное, буду наглеть. Так, иди. Вкусно. Я что-то со сметаной переборщила. Мне кажется, сметана вкуснее. Мне кажется. Сегодня лук мне так зажег во рту. Да. Да. В этом раунде кому мы отдаем голос? Мы отдаем голос сметане. Ну, поскольку сметана большая часть в этом продукте, мы отдаем голос настоящий. Со счетом 3-2 побеждают чипсы. Напишите в комментариях, какие вкусы вы бы хотели попробовать, если тут не все вкусы, которые вы пробовали. И какой ваш самый любимый вкус? Лично мой самый любимый вкус это, пожалуй, бекон. А твой, Вет? Мне кажется, мой паприка и... Ну, все-таки паприка. Просто паприка. А мне еще, кроме бекона, понравился краб и краб. Вот это, нам это не очень понравилось. У всех вкусы разные. Не забывайте подписываться на канал и ставить лайк. Конечно, пишите комментарий, но хороший. Я за вами слежу. Будем прощаться. Всем пока! Любим вас всегда.